Здравствуйте, меня зовут Канилар Алишер Нуржанович. Представьтесь, пожалуйста. Здравствуйте, я Бегим Фасан Ануарович. Можно, пожалуйста, вас удостоверение личности? Да, конечно. Ага, все, спасибо. Все, держите. Итак, вам необходимо провести аускультацию сердца. Необходимо послушать ваше сердце в нескольких точках, чтобы узнать о его состоянии. Вы согласны на эту процедуру? Да, конечно, согласен. Да, все хорошо. Итак, пациенту необходимо удобно расположиться и раздеться по пояс. Далее говорим пациенту дышать через нос. Когда пациент расположится для исследования, после просим встать его ровно, руки вдоль туловища вниз и дышим через нос. После этого мы обрабатываем руки, обрабатываем фонендоскоп и начинаем нашу аускультацию. Но в первую очередь мы определяем верхушечный толчок. Далее мы перейдем на аускультацию. При аускультации сердца обязательно нужно знать 3 основных правила. Первое правило – найти точку аускультации. Второе правило – пальпировать сонную артерию. Третье правило – аускультация проводится при спокойном дыхании, а затем при задержке дыхания на выдохе. Так, начинаем нашу аускультацию сердца. Первая точка – это пальпировать верхушечный толчок. Для начала ставим руки на левую грудную клетку, находим верхушечный толчок и начинаем аускультацию. Вторая точка – это у нас аортальный клапан во втором межреберье справа от грудины. Выслушиваем первый и второй тон. Третья точка – это у нас клапан легочной артерии во втором межреберье слева от грудины. Четвертая точка – основание мочевидного отростка справа от грудины, четвертое межреберье. И также у нас пятая точка – это у нас Боткин Эрбо. Место прикрепляется третьего и четвертого ребра, грудине слева выслушивается артериальный клапан. Заключение. В первой точке аускультации первый тон в нормальном состоянии, дополнительных шумов не выслушивается. Во второй и третьей точке аускультации второй тон в норме. В четвертой точке аускультации первый тон немного ослаблен. Ритм тона правильный, частота 75 ударов в минуту. Говорим пациенту, что осмотр закончен. Говорим спасибо, можете одеваться. После этого спрашиваем, как вы себя чувствуете. И в завершении вытираем салфеткой с антисептикой, протираем фонендоскоп, сортируем мусор, упаковку в А, салфетку в Б. Делаем отметку в медицинской документации.